Ситуация может развиваться в двух направлениях. Если это действительно политтехнология, то это очень прискорбно, потому что уже настолько отупели наши политики, что они не могут организовать компанию теперь уже без крови. Это очень страшно, и это им никогда никто не простит. В аду они будут. Да, но это один сценарий. Второй сценарий, вот мы ждем буквально день, два, три, значит, заявление, официальное заявление в Москве. Если в Донецк и Луган зайдут силы миротворческие, так Россия, звание, ро миротворческие, российские, значит, тогда мы будем понимать, что это уже война. <coughs> То есть это будет первый их поздар, потом передышка и поход полностью на Украину. Это очень страшно. И мы должны быть к этому готовы. И вот вы коснулись вопроса того, как бы что делать в этой ситуации. Прежде всего, конечно, в этой ситуации, всем патриотическим силам, всем патриотам, нам необходимо объединиться вокруг одной идеи спасти Украину. Спасти Украину и э, на самом деле показать всему миру, что украинская нация от Луганска до Львова, она присутствует и она может сказать свое веское слово и защитить себя и свою землю. Но, к сожалению, идет саботаж. Мы там в Луганске, в Донецке, мы это ощущаем. Вот это предательство, вот эту продажу нас. Мы очень, скажем, близко к сердцу воспринимаем вот эти статьи, которые, если обратили внимание, имели место в последнее время в интернете, о том, что, так может быть, нам Донбасс вообще не нужен, Допустим, да пусть он идет к чертовой матери, а мы тут без него будем жить. Поэтому, когда мы все это видим, мы видим предательство правительства, исполняющие обязанности президента, мы видим, как гибнут... Ведь войска не воюют, войска не освобождают, воюют добровольцы. Вот чем вопрос. Батальоны воюют, просто добровольцы. И они, эти ребята гибнут. Сегодня хоронили молодого парня. Это ужас, да, просто человек погиб на поле боя, да. Где государство? Собирали деньги на похороны люди просто собирали деньги. А стыки столько... на армию брали, собирали гроши на армию нашу, я даже, это, это, уже, я даже молчу. Технологии говорить. тоже. Поэтому что нужно делать? Сейчас в воздухе Киева над Майданом вот стоит эта энергетика и вопрос этот, и что нужно что-то делать. Если мы еще просидим, прождем чего-то, то очень скоро вообще мы будем здесь уже от Днепра наблюдать какие-то там ВТРы из других стран. Отбывается та самая ситуация, вы хотите сказать, на сходе, что была в Крыму, тогда, когда мы предали татарский народ? Я, я, я хочу сказать, что это вот, два сценария может быть, кровавый ради политтехнологий, это страшные вещи, но в целом для Украины он выигрышный, потому что он как без Крыма, но в принципе как бы сохраненные территории там все области восточные. И второй вариант страшный – это если все-таки будет вариант как бы по, по, по Крыму. Так вот для того, чтобы начать противодействие какое-то, сегодня в, как, в какие рамки мы поставлены общество? Нам говорят. Правительство нельзя критиковать, война, правильно, согласны. разгонять эту продажную Верховную Раду нельзя. Она единственный негативный орган. Ну тогда вы делаете что-то, раз вы там единственные, да? А они делают, они нас продают. Подстрекают. Что, что нам Идет делать борьба за ситуации? викторат даже в этой ситуации. Да. Коммунисты стравливают с националистами, и вот наш народ получается... Поэтому здесь единственный выход я просто понимаю о чем я говорю тем людям которые сегодня присутствуют в киеве именно патриоты их очень много тысячи те которые услышат нас и приедут сюда сегодня нужно сказать следующее выборы должны состояться раду мы не будем выгонять. Но на сегодняшний день в должности начальника СБУ, министра МВД, должен назначить гражданский сектор, а то бишь мне. Просто граждане, которые здесь. И взять ответственность к решению прежде всего территориальной целостности и э, адекватной реакции на эти все вещи. Все, хватит. Нет, 12 часов даем на раздумье. Если нет, вот тогда будут лететь сокон. И тогда уже, как сказали, сгорела хата, гори сарай. Вот тогда уже хватит играться. Потому что мы понимаем, что сегодня нашей жизни ничего не стоит. Жизни наших детей ничего не стоит. Главное, чтобы кто-то попал в кресло туда. Вот это единственный выход. Если мы и эту ситуацию просто проспим, ну тогда... Ну, Те, що казали на Майдані, за що стояли, щоб має бути народний, народний уряд. Ми про це говорили. Про те, що уряд має представити фахівці, патріоти, а він у нас, на жаль, не патріотичний той уряд. Сьогодні навіть ми не говоримо о, о всьому правительстві. Вот дві-три ключові фігури, які сьогодні э, просто пацанят ставлять під пулі. Там уже воюють найомники в Маріуполі. И, и, и пацанят, засады ведут, даже на уровне тактическом предательство идет. Это о чем говорит? Сегодня уже э, вот эти группы патриотов, они никому не верят. Они не верят главнокомандующему, они не верят своему командованию, они не верят уже пси друг другу, уже скоро перестанут верить, потому что пред каждое предательство заканчивается смертью. И вот э, ребят там покрошили в Мариуполе. А когда коснулся вопрос раненых вывести, нужны вертолеты. Наплевать министру, наплевать командирам этим э, генералам, которые сидят. Э, просто благодаря личной инициативе э, вот тех ребят, которые принимали участие, э, была возможность там вертолеты, э, вертолет как бы, с Днепропетровска прислать и самолет отвезти, но при этом официальный Киев в этом не принимает никакого участия. Вы как? Это что такое? О чем мы дальше будем говорить? Вообще о чем можно после этого говорить? Да после этого уважающий себя главнокомандующий, исполняющий обязанности, берет пистолет и стреляет себе в голову. Потому что после этого жить он не имеет права. А у нас что происходит? А у нас все, там в славянске люди взяли оружие в руках, потому что они понимают, что они за родину воюют. И они искренне в это верят. Потому что власть им не объясняет другого. Власть наоборот потакает вот этим сказкам коммунистов. Значит, это кино. Так, ребята, пошлите своих детей туда. И крутите кино с ними. Нет. Вот что происходит. Поэтому здесь нужно уже делать какой-то шаг, нужно принимать какое-то решение на уровне ответственности и не согласовывать с ними, кто будет там возглавлять эти министерства, а прийти и сказать, вот у нас есть эти моменты, вот, вот так будет. Или никак. ну знову ж таки, пане Косинтен, там же є, є свої ради, є депутати, районних рад, обласних рад. Вони теж не можуть контролювати ситуацію. Так, як вони учасники этих процесів. Учасники з якої сторони? На чій стороні вони? Олігарха. Почему они депутаты областных Потому советов? Что, да, их, их, они, Потому чьи что их... Чьи-то водители, чьи-то повара, чьи-то жены полевые, походно-полевые. Их полевые. до этого туда и ставят, чтобы они голосовали, чтобы мы друг друга убивали. За, и, поэтому же они поднимают руки за то, чтобы э, войска с определенного государства. Вот они отрабатываются. Это, там, там, там нет граждан. Там, там есть, извините, халуи, которые, э, собственно занимаются тем, чем должны заниматься. Не в большинстве случаев. Везде, нет, не везде, полностью, сто процентов. Понимаете? На жалость, так страшно. <связь> Розумієте, от я як жінка, як мати, я от коли казали, що з Кримом таке трапилося, я думаю, та з Кримом трапилося, та відбулося вже така назад, повернемо Крим, і це не треба робити трагедію. В нас сильні мужики, чоловіки наші, наша і в нас є держава, в нас є патріотична влада, якби там не було, ця опозиція, і вона. Не веде порядок, і навіть коли казали, нагнітали встановку, що е, трохи далі це трапиться далі на сході, з тим самим Донецьком, з тим самим Луганськом, навіть близько думка не йшла в голову, що таке може бути. Розумієте? І зараз, наче хтось дійсно крутий мультик. Отак, знаєте, йде таке кіно і мультик. Хочеш, повернув назад, побігли коники назад, хочеш повернув вперед і хтось за цим стоїть мультиком, хтось виявляється, режису, режисірує цей мультик і платить за це гроші. А ціна цього мультика, того, що відбувається, людське життя, безневинних людей. От смотрите, от задаєш питання, не важливо. Ненавидять вас. За что ее можно, вот сегодняшнюю власть, любить, если э, назначения все, э, опять же, продаются? Вот по Луганской области, по угольной промышленности, я вам скажу открыто, я, ну, я занимаюсь этими вопросами, да, как вот, руководитель комиссии по борьбе с коррупцией. Э, вся креатура назначений людей королевской. Сегодня в Министерство угольной промышленности назначен Зюков, первым замом министра, который скрывался от следствия, выезжал со страны. Потому что они вместе с Королевской, еще там с подельниками, просто воровали уголь. И брали тот уголь, который с их копанок добывался, и проводили, обеливали его, пропускали через государственное угольное объединение. Сегодня этот человек вернулся. И фактически возглавил Министерство угольной промышленности. Сегодня батькивщина областная, Луганская, назначает своих родственников генеральными директорами угольных объединений. Сегодня первый зам губернатора, руководитель областной Батьковщины, человек, который, ну, как бы... Ну, ну, в общем, не хозяйственник, да, женщина, вот, ну, она далека. Но это человек королевской. Тогда мы понимаем, значит, опять. Клан остался. Опять. Политический, опять у нас... Кто у нас силах? Юлия Владимировна, и получается опять рядом королевская. Так куда мы пришли? И когда люди простые это все видят, они просто уже готовы воем выйти от, от этого всего беспредела, который происходит. В прокуратурах такие же назначения. Опять семейства, опять вот эти династии прокурорские, никуда же они не делись. Поэтому славянский человек встает и берет автомат, потому что он понимает, оттуда бандеровцы идут, а тут коррупционеры, и выхода надо нет. Защищать. И надо защищать. И вместо того, чтобы наша власть поступила мудро, давайте ж сядем, стол, поговорим, попьем чаю, посмотрим друг другу в глаза. Что ты, хочешь Может, на русском вы... языке, вот да, мы разговариваем. Да. Вы на украинском, я на русском. Я могу разговаривать на украинском, но мне проще буду разговаривать на российском. Ибо... Вот так сталося, да, я с Но мы-то понимаем друг друга. Абсолютно. Нам что, делить есть? Абсолютно. А они а делят. И сегодня попробуй достучись там до этого Турчинова, попробуй до этого Тимошенко достучись. И хотя бы покажи, что нужно делать. Ну спросите у нас, у общественных деятелей, да, мы-то знаем, что делать. И вот повторяется то, что было на Майдане. Пошли вон. Это когда мы попытались с ними стройкой с этой встретиться. До драки дошло, нас не пустили в Дом профсоюза. И потом вышли, нам сказали, если вы хотите нам помочь. Пожалуйста, идите дрова колите, кофе да Мы сами знаем. Мы да. сами знаем. А мы пришли, принесли алгоритм, смысл майдана, то есть э, план действий, что делать. Но правда, э, я им сказал, что, ребята, вот первое, что вы должны сделать, да, вы должны порвать свои мандаты, выйти вот на эту сцену, попросить прощения у всего народа Украины, сказать, Господи, без попутал. Больше мы никогда не будем депутатами, но мы станем вот с этим народом и сделаем все для того, используя наши возможности, потенциал, там связи какие-то, я не знаю, но сделаем все, чтобы страна стала новой. Вот вы должны за это сделать. 8 декабря меня уже объявили на Майдане провокатором и распустили эту тройку о том, что я хочу побачить Тариченко, гоните его что это провокатор. Вот теперь мы пожинаем это все. Теперь э, загнана до такой степени ситуация, что, э, ну, я не знаю, вот что нужно сделать, чтобы вот, развязать этот узел. І, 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 які... Ну, вихід якийсь є, як на вашу думку, Я, що як... треба робити зараз. От, наприклад, в Луганську, звідки ви приїхали, яка як можна цю ситуацію, принаймні, зрозуміло, що назад, що людина вже попробувала бути зброєю ходити, охороняти сім'ю, не всі ж бандіти, не всі сепаратисти, а? то цю людину назад заставити здати цю зброю, це в нереально. Смотрите. Проблема в том, что у нас в Украине нет политической элиты. У нас есть воры.